Много лета вам, Ваше Величество, королева Елизавета. Вы – глава и хранитель английской морской державы. Англия – часть Великобритании, чья земля встретила первых поселенцев более 35 тысяч лет назад. Британские острова постоянно подвергались набегам, и новые завоеватели быстро становились частью английского народа. Англия невелика по размерам, что не помешало британцам долгое время господствовать на мировой арене. Непревзойденный флот, гениальные художники и вездесущие купцы закрепили этот успех. Королева Елизавета, принесет ли ваше царствие второй золотой век? Англичане с надеждой взирают на вас, уповая на благоденствие и процветание. Не слишком ли тяжела мантия величия? Сможете ли вы создать цивилизацию, что выстоит под натиском времени? Skanagahak. Ina ayawata ke handeze. Ne dayangwete nunyani. Ne rodinosuni.
Тягостен гнев царя. Thank you.
Император не подчиняется никому. Thank you.
Ise, ne. Tano? Hakki wahi. Sudra. Dise takwaka.
Iisä ne jo taksa isses ne jät hitnis taha on hudza. Thank you.
Тега во нејо. Thank you.